Олень, это мой друг, и я с ним с детства уже живу, и без него я уже не смогу жить, потому что олень – это мое богатство, это мои деньги, это моя жизнь тоже. Мы с ним вот такими маленькими выросли вместе почти. Tengo rañe,
Меня вот, например, муж 2 года носит, через каждые 2 года я ему шью. Сейчас я ему нынче шила, на следующий год он ее будет носить. А детям каждый год надо. Можно играть? У нас кровь – это что-то связующее нас с верхним небом, с Богом. Я понимаю, да?